В городе Славянске, который расположен всего в 11 километрах от Краматорска, люди собрались на площади, чтобы выразить свои соболезнования краматорчанам. Мы хотим почтить память людей, которые сегодня погибли в Краматорске, и хотим показать, что мы с Краматорска мы за них очень сильно переживаем и солидарны. Произошел очередной теракт ЛНР, ДНР, этой всей мерзости, которая ползет с русским миром к нам домой. Я считаю, что для них люди – это просто как средство достижения цели. И все. На жаль, на жаль, все черговые злочин. Знову загинули люди, багато поранених. Терористи не зупиняються, Путін не зупиняється, ну і навряд чи він зупиниться добровільно, ми це все розуміємо.